В змаганнях брали участь 10 команд, До Відьополя приїхали юні дзюдоїсти з Херсона, Миколаєва, Білорністровського, Одеси. А Відьополь представляли борці із дитячої юнацької спортивної школи No1, яку багато років очолює заслужений тренер України Олександр Тайфукович Усінов. Його вихованці щороку виборюють призові місця в найпрестижніших турнірах області України, Європи, і навіть світу. Це традиційний турнір який ми проводимо кожен рік в декабрі. Місце сніжинка. Турнір це як праздник. для детей, заключение, то есть закрытие сезона, и праздник подготовили для детей, поздравления все, награждение лучших спортсменов, спонсоров, которые сегодня присутствовали на нашем турнире. Это Сухой Александр, он всегда помогает. Сын его является неоднократным призером международных турниров. Мастер спорта выполнил в том году, стал мастером спорта. И он якобы всегда участвует в этих турнирах. Вот э, возраст детей 2002 по 2007 год. То есть маленькие детки, которым действительно надо сейчас соревнований практически не бывает для них э, в таком масштабе уровня области и Украины. Поэтому мы стараемся проводить такие турниры, чтобы детки уже учились бороться, вот, э, изучали правила соревнований, чтобы знали, как себя вести с возрастом, где те, кто будет оставаться в этом виде спорта, чтобы они уже знали, знали судейство и команды всех судей, которые присутствуют и судят на этих турнирах. Вот. Ну, то есть идет подготовка будущего поколения наших дзюдоистов. Видеопольская школа дзюдо всегда была знаменита не только в Надельской области, но и в Украине, и даже за рубежом. Каким был нынешний год, который уже уходит для спортсменов школы, которую вы возглавляете? В этом году также у нас есть чемпионы, призеры Украины. Вот, были призеры Манукян Георг в Польше, в Венгрии. Я был один раз призером, третьим на Кубке Европы и вторым. То есть вот такие достижения в этом году. Но я еще хочу отметить, хотелось бы тоже у нас вот буквально три недели, две, ну, около трех недель, как приехали с Риги наши юные каратисты. Это чемпионат Европы, взрослые, молодежь и кадеты. Вот, где успешно выступили, стали два чемпиона у нас и один призер, то есть третье место. То есть в этом году тоже неплохие результаты, несмотря ни на какие, как говорят, финансовые дела. Мы ездим, участвуем, ну, естественно, побеждаем. Ну, подводя итоги каждого года, который уходит, вы обязательно, наверное, планируете что-то на будущее, какие-то новые ставить перед собой задачи. Вот какие задачи перед э, США, который вы возглавляете, будут стоять на новый 2015 год. Ну, в этом году отчет мы сдали годовой. Это огляд конкурсу. Вот, надеемся, как уже... то есть. Э, Думаем, что результат даже в этом году лучше. Вот и мы в том году были среди школы района на первом месте. Я думаю, что в этом году по видам спорта тоже будем на первом месте. У нас э, неплохо сейчас э, наш, э, как говорят, традиционный видеопольский вид спорта – это анбол. Три тренера, которые очень успешно сейчас работают, и есть перспективы, где мы тоже его развиваем. Так как вы знаете, что этот вид спорта это как, как изюминка Видиополя, поэтому э, все э, таких результатов нету, по-моему, до сегодняшнего дня ни в каком районе Украины так как Макарец, естественно, прославил этот вид спорта, и мы стараемся его поднимать. Поэтому э, и игровые, и единоборства, я думаю, на следующий год нас также будут лидировать все. На меня сейчас в школе начинал, я когда стал директором школы, было три вида. На сегодняшний день у нас 10 видов спорта в моей школе. Поэтому стараемся, чтобы не было, мы будем стараться развивать этот, все виды спорта в Идиопольском районе. В нынешних соревнованиях выигрывали награду 150 участников, только за Ведёполя на татаме выходило 50 маленьких дзюдоистов. Поєдинки носили принциповий характер. Малюки завзято демонстрували секрети боротьби, яких їх вчать їх тренери. Звісно, що у будь-якому поєдинку має бути переможець. Це завжди радість. А ті, хто програв, виходили засмученими і нерідко зі сльозами на оченятах. Дзюдо боротьба мужніх і мудрих людей. Цим примудростям вчать своїх вихованців тренери. Вихованці відьопольської школи дзюдо отримали 37 медалей різного гатунку. Це найкращий результат турніру.